утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Трым-трым-трым-та-тем. Стой! Раз, два. Всем доброе утро! И Фоксик, а куда ты так рано собрался? Я пойду на рыбалку схожу. Поймаю рыбку. Ну, а если не поймаю, просто на речку полюбуюсь. Погодка-то сегодня хорошая. А почему ты один? Где Зубочек? Зубок? Да ну его! Все утро ворчит. А почему? А у него вчера заноза в лапу попала. Так он до сих пор чем-то недоволен. Может быть, ему помочь нужно? Да вчера помогли, вытащили занозу. Ну что, теперь играй, радуйся. А он ворчит. Ну, может быть... Да нет, ну что, что еще? Я ему доброе утро, Зубочек, а он пыхтит. Ворчит, недоволен чем-то. Ну вот, слово из него не вытянешь. Но я думаю, что его можно понять. Может быть, он еще от боли своей не оправился. Доброе утро, дорогие мальчики и девочки. Здравствуйте, тетушка Дарья. Нет, ну доброе. Хотя я думаю, что у Зубка оно не доброе, а хмурое. А я знаю жителей одной сказочной деревни, которые были настоящими волшебниками. Так вот они хмурое утро могли превращать в доброе. Да? Да. Тетушка Дарья, а мы про такую деревушку еще не слышали. Не слышали. А я вам сейчас про нее расскажу. Слушайте. Так. Всем доброго утра. И солнышко ясного. И взрослым серьезным. И маленьким детям. Желаем вам дня всевозможно прекрасного. Пусть сбудутся ваши мечты все на свете. Жили-были в деревеньке Светелкино милые, добрые люди. Дружили домами, помогали друг другу во всем. И только на краю этой деревни жил Еремей Ворчун. Их, опять у меня прохудился сапог. Да и крыша сарая опять протекла. Солнце бьет прямо в глаз. Если б только я мог, отменил бы я утро. Была не была, ох, ох, ох. Так Еремей ворчал каждое утро. Уж очень ему не хотелось, чтобы новый день начинался. Ведь каждый день приносил ему много неприятностей. То забор на огороде упадет, то шнурки в башмаках запутаются. И никому он доброго утра желать не хотел. Доброе утро, дядюшка Еремей! Иди своей дорогой. Доброе утро, Еремей! Да какое же оно доброе, одни неприятности. Добрым утром, дедушка! Да ну вас, добра-то я не вижу. Собрались жители Светелкинские и стали советоваться, как быть, как Ворчуну доброе утро вернуть. И решили. Да известно, что сделать нужно. Давайте поможем Ворчуну, да что-нибудь приятное ему сделаем. И вот однажды вечером взялись жители за работу. Плотники старый забор вокруг дома Еремея починили. Кровельщики крышу залатали. А садовники в саду прибрались. Чтобы радость в дом вернулась. Чтобы утро добрым стало. Нужно помогать друг другу. Вот оно уже настало. Доброе утро! Да какое оно! Вышел Еремей на двор.
Хотел было поворчать, да так и замер на месте. Сад чистотой сияет, крыша не протекает, забор как новый стоит. Вот так утро, настоящее, доброе. Хорошо-то как мне. Спасибо вам, добрые люди. С тех пор перестал Еремей ворчать. Сам стал другим помогать. И соседей своих всегда приветствовал. С добрым утром, дорогие. Какая замечательная сказка, тетушка Дарья. Так, а я, кажется, догадался, как Зубку помочь. Нужно ему что-нибудь хорошее сделать. Тогда он ворчать перестанет. Правильно, Коксик, молодец. А давайте ему букет полевых цветов соберем, а? Или красивый рисунок нарисуем с рыбками. А я испеку ему пирог. Поможете, тетушка Дарья? Ну, конечно, помогу, Шунечка, обязательно. Только давайте этим займемся чуть позже. А сейчас пора уже с ребятами прощаться. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. Всего вам самого доброго, ангела-хранителя. День добром начинай, да добром и продолжай. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.